That your grace and your mercy is sufficient for this day. Боже, мы благодарим тебя за то, что твоя милость и твоя благодать дана нам сегодня. Father, as we study your word, we pray that you would open our hearts and minds. Боже, когда мы будем изучать твое Писание, прошу, чтобы ты открывал наши сердца и наш разум. To receive the things of your kingdom. Чтобы мы могли принять ключи твоего царства. Understanding in your word. Понимание твоего слова. Father, that our minds would be fresh. Боже, чтобы наши, чтобы наш разум был чист. That as we study, that we would also receive your joy and peace in our hearts. Что когда мы будем изучать, чтобы у нас был мир и радость. Father, we come before your throne because you are the King of Kings and Lord of Lords. Боже, мы приходим к твоему трону, потому что ты царь царей, Бог. Praise you for your word and for what it says to us. И мы благодарим тебя за твое слово и за то, что оно есть. Во имя Иешуа. Amen. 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 Okay. Yesterday we were. Вчера. Or we began to discuss. Мы начали говорить о Петре. Peter's proof of the messiahship of Yeshua. Доказательство Петра, что Иешуа является Хамашиахом. Okay, first of all, he talked about the things that had happened. Он говорил о вещах, которые случились. And then he went on, or we're going to go on now, where he quotes the Psalm of David. А потом мы переходим к тому, как он цитирует Псалм Давида. And in this way also gives proof of the messiahship of Yeshua. И в этом тоже дается доказательство, что Иешуа является Машиахом, Мессией. Okay, we're in Acts chapter 2, verses 25 to 28. Мы в Деяниях, 2 глава, 25 стих. And the quote is from Psalm 16. И цитаты от Псалома 16. Verses 8 to 11. 8 по 12. For David says this about him, I saw Adonai always before me. For he is at my right hand, so that I will not be shaken. For this reason my heart was glad, and my tongue rejoiced. And now my body too will live on in a certain hope, that you will not abandon me to Sheol, or let your Holy One see decay. You have made known to me the ways of life. You will fill me with joy by your presence. It's 25th verse through 28. Yeah, okay. Something like that. Okay. Ибо Давид говорит о нем: видел я перед собой Господа всегда, ибо Он одесную меня был от меня, дабы я не поколебался. От того возрос сердце мое, возрился язык мой, даже и плоть моя упокоится в уповании. Ибо ты не оставишь души моей в аде и не дашь святому твоему увидеть тление. Ты дал мне познать путь жизни, ты исполнишь меня радостью перед лицем твоим. Okay, you remember early on we talked about the different categories of interpreting scripture. Мы с вами говорили раньше о категориях того, что может, как можно объяснять местописание. Okay, what Peter is doing here, что Иисус делает, что Петр делает тут, is what is known as literal prophecy, это литературное пророчество plus literal fulfillment. Плюс литературное исполнение. Okay. Because in the достоверное, получается достоверное пророчество. Дословное пророчество, дословное. Okay, careful. It's different from the one we discussed before. Это чуть-чуть по-другому, чем то, что мы говорили раньше. Okay, this is literal prophecy plus literal fulfillment. Yeah. Please don't fight on the front bench. Okay. Thank you. The quotation for the context of Psalm 16. The psalmist was clearly speaking of the resurrection of Messiah. Контекст. 16 псалома, это в том, что Иисус, ну, Мессия должен будет воскреснуть. Okay. Even some rabbis understood this passage. Даже раввины поняли этого местописания как мессианское. Okay, in one commentary on this case, a rabbi wrote, glory rejoices over King Messiah. By glory what? Sorry? Again, what was this quote? The quote was, "My glory rejoices over King Messiah." Даже один раввин вот процитировал, комментировал, что от славы возрадуется
наш царь Мессия, который воскреснет. Okay, this is a comment on Psalm 16. Это был комментарий на Псалом 16. Rabbi, раввином. Have the name here, but у меня нет его имени, но Peter declared that the author of this psalm was David. Петр говорит, что автор этого псалома это Давид. But David was not speaking of himself. Но Давид не говорил о себе. He spoke concerning the Messiah. Он говорил по поводу Мессии. The point in verse 25. В 25 стихе. Is that the speaker's trust is in the Lord. Это доказательство того, что тот, кто говорит, это он доверяет Богу. And for that reason. The speaker rejoices in and dwells in the hope of verse 26. Человек начинает говорить, и он надеется на Господа, и радуется, и имеет надежду на Господа, который является надеждой в 26 стихе. Okay, we need to understand. Нам нужно понимать the depth of the meaning, глубина того понимания, of the words which are translated in the English, которое было переведено в английском, as dwell, как пребывать, or inhabitation, или присутствовать. Okay, so here we have this, that the speaker trusts in the Lord. Тут автор доверяет Господу, and for that reason, и поэтому he rejoices, он радуется, but also dwells in the hope. He lives in that hope. Но он пребывает в этой надежде, yeah, which is spoken of in verse 26. Которая говорится в 26 стихе. Okay. Okay. It's to understand that this is very powerful. Нам надо понимать, что это очень сильно. Это не просто какая-то штука, которая нам. But it's something. All right. You could also say that you actually live it. Ты можешь сказать, что ты на самом деле живешь этим. And this is the central theme or the content of what is going on. И вот это центральная мысль того, что происходит. Okay, he can live. Ты можешь жить in the hope, в надежде, because of the resurrection, потому что есть воскрешение. Okay? And that's according to verse 27. И это к 27 стиху относится. And because of that, he will walk in the power of life. И поэтому из-за этого он будет ходить в силе жизни. Okay? Now, this is something we need. This is something we really need to understand that. Это то, что надо понимать, потому что as these ideas, as these thoughts really gain possession of us, if I can use that word, когда эти мысли становятся частью нами, то бишь мы пользуемся этими мыслями, она нас изменит. Мы понимаем? Она сделает нас такими, кем Бог хочет, чтобы мы были. Okay, no matter how much you read the word, несмотря сколько ты же читаешь слово, if it doesn't change you, если оно тебя не меняет, it's been a waste of time. Это просто трата времени. Yeah? You understand me? Вы все понимаете? It's something I want to share with you, because это то, что я хочу с вами поделиться, потому it's что what I feel, это то, что я чувствую. As we read the word, it should change us. It should renew us in our way of thinking. Когда мы читаем Библию, она должна менять нас, она должна полностью менять наше мышление. We have to remember that our way of thinking is so influenced by the world. Мы должны понимать, что наше мышление, оно настолько под влиянием этого мира, that it needs to be changed. Our thinking. Оно должно измениться. Я верю, что наше мышление должно измениться. Forgotten somebody's name. This is my problem sometimes. Okay. It was Larry Norman. Larry Norman. Larry Norman was a singer. I don't know whether он был певцом. You probably know who I'm talking about, but maybe most of you don't. But he was a famous Christian singer. She was what? He was a famous singer. Он был очень известным певцом. Larry Norman. Yeah. Okay, but he came from a very difficult background. Но он пришел с очень трудной жизнью.
Okay, one day he was being interviewed by a by on the television. Один раз его у него брали интервью по телевизору. And the interviewer asked him, how come you became a believer? Почему ты стал верующим? Интервьюшники спросили, почему ты стал верующим? Then the interviewer made this comment. He said, haven't you really been brainwashed? Тебе не кажется, что тебе промыли мозги? Larry Norman sat there for a while and he thought about it. Ларри Норман сидел и подумал. And then he said, yes. Он говорит, да. But my brains were so dirty they needed a good wash. Мои мозги были настолько грязны, что мне надо было, чтобы мне его промыли. So this is the idea. He had caught on to that idea. Вот эта идея. Он говорит, он понял идею, что твой разум, твой мозг должен быть просто использован словом. And do we also realize that our thinking sometimes need to be renewed? И мы должны также понимать, что наш разум должен быть иногда почищен. Это так чуть-чуть отошел. Okay, but what is the application? В чем является, как можно использовать этот псалм? We now move on to verses 29-33. Мы сейчас переходим с 29 по 33 стих. Peter then makes the application of the psalm specifically to the messiahship of Yeshua. Петр использует этот стих для того, чтобы доказать, что Иисус является мессией. He points out very clearly. Он очень четко показывает. That Psalm 16 could not possibly have been speaking of David. Говорит, что точно, что этот псалом не мог, это не был о Давиде сказано. In verse 29 he says, "Brothers, I know I can say to you frankly that the patriarch David died and was buried. His tomb is with us to this day." Он говорит, мужи, братья, да будет позволено с дерзновением сказать вам про отца Давида, что он и умер, и погребен, и гроб его у нас до сегодняшнего дня. So he begins by addressing the crowd as brethren. Он начинает говорить народу, вот этой вот толпе, как братья. Not meaning fellow believers, but fellow Jews. Не в контексте того, что братья как христиане, а братья как евреи. Братья во плоти. And his point is that he can tell them very clearly. Может им сказать точно. That because David died and was buried in the tomb. Потому что когда Давид и умер, и он был похоронен в гроб. That it's impossible that he was actually talking about himself. Что это вообще не может быть ни в каком нормальном существе, что этот Давид говорил о себе. In other words, you could say he was saying, "I may tell it to you with fullness and with boldness." То бишь, он говорил, что я вам скажу с не просто дерзновением, а со всем то, что у меня есть, и я не буду бояться. So he's pointing out that the evidence here is that because David died, it could not be talking about him. И он тут говорит, из-за того, что Давид умер, это место писания не относится к Давиду. According to Jewish tradition, к еврейской традиции, David died on Shavuot. Давид умер на Шавуот. There's a rabbi who wrote that neither worm nor insect nor had any power over David. Один раввин говорит, что ни одна насекомая не имела власть над Давидом. That David did not see corruption. Давид не видел коррупции. But no. That is not what the psalmist emphasizes. Но это не то, что псалом говорит. He emphasizes not seeing corruption because of resurrection. А тут написано, что он не видел, псалом говорит, что он не видел коррупции. А? Ну да, не видел тления, потому что он воскрес. Yeah? Okay. So the rabbi was saying, yeah, okay, he hasn't seen corruption, but he still hasn't risen, but the psalm is talking about resurrection. Он раввин говорит, что Давид не видел вот этой коррупции, не тления, вот он этого не видел. Но псалом говорит совсем другое, что он не увидит это все, но он и воскреснет. So the question then arises, who was he speaking of? Поэтому псалом не могло говорить о Давиде. Verses 30 and 31. Еще раз. Еще раз. Концепт того, что псалом не про Давида. Хоть и все еврейские люди считают, что это псалом про Давида, это псалом не про Давида.
пророчествовал о Мессии. Нет, Давид видел, Давид не видел ничего плохого. В этом и весь факт, что все Давид видел, то, что было там написано. Но тут говорится о воскрешении еще, там, знаешь, воскреснет. Давид не воскрес. И тот, тут Петр это объясняет, что Давид не воскрес, поэтому не могло быть о нем. Okay. Yep. Yeah, we have to see that David had also a prophetic ministry. We don't always consider David a prophet. Но мы также самое должны понимать, что Давид был, имел пророческое служение. Давид был пророком. Many of his psalms were prophetic. Многие его псалмы были пророческими. One of his greatest friends, of course, was Nathan the prophet. Один из его лучших друзей это был Нафан. So we и, он have... и он тоже был пророком. So very often we need to remember, we think of the psalms as songs and praise and worship. А многие из нас, вот мы когда думаем о псалмах, это песни, это там что-то рассказы, которые в многом части они и так и есть. But there are those who have a prophetic content. Но есть те, которые имеют пророческий вот смысл. Understand that prophetic content. И нам надо это понимать. Okay, verses 30-31. 30-31 стих. Therefore, since he was a prophet and knew that God had sworn an oath to him that one of his descendants would sit on his throne, he was speaking in advance about the resurrection of Messiah, that it was he who was not abandoned in Sheol, and whose flesh did not see decay. It's 32-31, right? Yep. Будучи пророком и зная, что Бог с клятвою обещал ему от плота чресл его воздвинуть Христа во плоти и посадить его на престоле его, он прежде сказал о воскресении Христа, что не что оставлена душа его в аде, и ни плоть его не видел тления. Okay, the basis Основа for this этого is the Davidic covenant. Это завет Давида. Okay. Now, we need to understand that there are covenants in Scripture. Мы должны понимать, что есть заветы. God is God who works through covenant. Бог это Бог, который работает через заветы. Now, I've done a study on the covenants. There are 8 covenants. Я учил заветы, и существует 8 заветов. And each one of them has something to say about how God relates with us. И каждый из них имеет в виду, имеет смысл, как Бог с нами содруживает, okay. So in this case, взаимодействует. В этом случае we're talking about the Davidic covenant, мы говорим о завете Давида. Because it's yeah, we cannot go into that now because мы не можем в это зайти сейчас, это очень большое, но but, besides being king, но несмотря на то, что он царь, David, as I said, was also a prophet and received direct revelation from God. И Давид был пророком и также сам получал откровение от Бога, прямое откровение от Бога. The covenant with David, завет с Давидом, the content of it was контекст того было, что descendant of his who would sit on the throne, что будет его кто-то из его линии, okay, который будет садить, будет на троне. God had sworn this to him by an oath. Бог ему дал обещание. And what it actually says is the fruit of your loins he will set one upon of the fruit of your loins he will set one upon the throne. Тут даже написано, что Бог клятвой обещал ему, что от плода чресел его возникнет Христа во плоти. The content of the covenant was that there would be someone who would permanently sit on that throne. Контекст того, что он обещал, что будет человек, который постоянно и всю жизнь будет сидеть на этом троне. It, и поэтому Давид пророчески понимал, что обещание это Мессия. Но человеческий фактор заключается в том, что это будет один из его потомства. Okay, so we said, Peter continues in verse 31. В 31 стихе он даже продолжает, himself, что Давид пророчествовал не о себе, а о воскрешении Мессии. Okay, the terminology used here, having seen this, терминология, которую используют тут, это когда он видел это, it means that on the basis of that, what God has said, things will happen. На основе того, что Бог сказал, он знал, что вещи произойдут. Okay. We need to understand also where it talks about
Нам нужно понимать, что тут говорится о Мессии тут. Когда в греческом тут точный артикль. Тут означает, что будет, может быть только один, а не несколько. Есть только одна, есть только один Мессия, а не несколько Мессий. Это тоже теория, которая выходит из церкви. Okay. In verse 32, Peter drives his point home that this Messiah is Yeshua. В 32 стихе Петр делает самый большой вывод и говорит и берет всех домой, говоря, что он всем объясняет точно, что Иешуа есть Мессия. Okay. He quotes this Yeshua did God raise up, therefore whereof we are all witnesses. Тут он говорит, всего Иисуса Бог воскресил, чему мы все свидетели. Okay, having done this, когда он это сделал, Peter then goes on to present the position of Messiah now. Петр начал говорить о позиции Мессии сейчас. In verse 33. В 33 стихе. Okay. Being moreover, he has been exalted to the right hand of God, has received from the Father what he promised, namely the Ruach HaKodesh, and has poured out this gift, which you are both seeing and hearing. Итак, он был вознесен десницей Божией и приняв от Отца обетованного Святого Духа, излил то, что вы ныне видите и слышите. Okay. So what Peter is doing here is giving a very concise presentation of the gospel message. И что тут делает Петр? Он очень кратко рассказывает суть Писания. Okay. He's telling them why Yeshua was the Messiah. Он говорит, почему Иешуа Мессия? How that was a fulfillment of the prophetic words. Как это исполнилось пророчески? And now he's going on to tell them how it is going to continue. И он объясняет, и тут и дальше он объясняет, как оно будет продолжаться. Okay, he's telling them that he is now sitting at the right hand of the Father. Он сейчас говорит, что он сидит на правую руку десницы Отца Своего, а также кто Он есть в Своей славе. Он превознесен выше всех. И He has received from the Father the gift of the Holy Spirit. И он принял от Отца дар Святого Духа, which is now passing on to those who believe. Который передается тем, кто сейчас верит. It's the promise we read about in Acts. Который верит в Христа, он передал. Это обещание, которое мы читаем во втором главе Деяния. What verse? Acts chapter 1 verse 4. В первой главе Деяния, 4 стих. God the Father is actually turning over control of the Holy Spirit or the Ruach HaKodesh over to the Son. Бог на самом деле Отец передает правление Духа Святого Отцу. Okay, so Father and Son are sitting together. Теперь Отец и Сын сидят вместе. And Yeshua says to him. Yeshua ему говорит. Okay, Dad, can Papa, I have it now so that I can. Дай можно мне сейчас, чтобы я мог дать людям. Yeah, and then the Father says, "Here you are. This is for you now," and he can. И Бог, pour it forth, as it says here. Бог дает, им говорит, на, ты можешь пользоваться, и как написано, что Бог изливает. Okay. On those who at this time were the apostles and the 120. Again. Those at this time were the apostles and the 120. В этот момент сейчас, в этот момент уже есть апостолы и 120 человек, которые там были рядом. And then he says, what you are now seeing and hearing, и он говорит, что вы сейчас видите и слышите, is part of this gift. Это часть этого дара. Okay. What they saw or what they heard, что они видели, что они слышали, и что они говорили в их языках. And so, this whole discourse here, это целая дискуссия, которая происходит сейчас, to tell them that this is not a cause of drinking new wine and being drunk. Это не рассказывается о том, как они опьянели вином.
вином. Это результат излияния Духа Святого. Потом мы переходим в 34-35 стих. There's a quotation here from Psalm 110, verse 1. И тут начинается цитата Псалом 110, what verse? Psalm 110, verse 1. Первый стих. Okay, but here in Acts 2, 34 and 35 it reads, For David did not ascend unto heaven, but he says, Adonai said to my Lord, Sit at my right hand until I make your enemies a footstool for your feet. Ибо Давид не вошел на небеса, но сам говорит, сказал Господь Господу моему, сиди, одесную меня, доколе положу врагов твоих в подножие ног твоих. Okay. Once again, we have to see, еще раз мы должны видеть, we have to remember who Peter is talking to. Мы должны вспомнить, с кем говорит Петр. He's talking to, Jews. Он говорит евреям. Some of them Некоторые из них религиозные, которые знают Писание, и поэтому Петр использует место Писания для того, чтобы сделать свой показать свою мысль. И то, что он тут пытается говорить, что Давид не вознесся на небо. Говорит, он чуть-чуть раньше говорит, что его гроб рядом с нами. Когда мы идем в Псалом 110, это примерно входит в то же самое место, там, где дословный перевод и дословное пророчество. So what David is saying here is, и то, что Давид говорит тут, David's Lord was to sit at the right hand. David what? David's Lord. Господь Давида to sit at the right hand должен сидеть у правой руки. Until the Messiah's enemies become his footstool. Until what? Until the Messiah's enemies become his footstool. До того момента, как враги Мессии станут его опорой для ног. How do we understand this? Как мы это понимаем? David being a king, Давид, бывший царь, he had no earthly lord. У него не было земного Господь. There was no Господа. Above the king. Не было никого выше царя. Okay. In those days, a king На то время царь реально был настоящий царь. Okay. He was the very top of the pyramid, if you like. Он был вершиной пирамиды, если вы хотите так сказать. And his word was law. И его слово было законом. Okay. In those days the word of the king was law. На то время слово царя был закон. In other words, if the king said you live, you live. If he said you die, царь говорит, если ты живешь, ты живешь, если умираешь, то умираешь. No other options. Okay. Нету других решений. Не так, как сейчас. Сегодняшние цари не являются царями. Это всего лишь марионетки государства. Okay. Да. David's Lord, Господь Давида, кто он был? It was the Messiah. Это был Мессия. Because he knew prophetically. Потому что он знал пророчески, что должен прийти Мессия. And he knew also that the Messiah was destined to sit at the right hand. И он также сам знал, что Мессия должен сидеть под правую руку десную отца своего. And that he would remain there. И что он там останется. Until the Messiah's enemies came to footstool under his feet. До того момента, как враги придут к нему и будут у подножия его ног. Also, if you think a little carefully here, you understand. Если вы чуть-чуть очень аккуратно подумаете, то вы поймете. That this is a pointer. Что-то показывает, это показывает тому, что когда придет второй приход Иисуса. Yeah? Вы понимаете? You understand that? Because he said, okay, he will sit there until all his enemies his footstool, but then something else will happen. He doesn't state it here, but it's implicated. Он говорит, что вот, допустим, он придет, когда вот все враги будут его под нож, и тут такое оборот речи, что он не говорит дальше, но по словам мы можем понять, что он
что он знает, что что-то будет дальше после этого. Вы понимаете? Мы все понимаем. Это это примерно как, ну да, это более-менее, это перевод с применением, как объясняют. Exactly это не точно сказано тут, но есть такой маленький, вот есть маленькая стрелочка, которая ведет. Если ты реально посмотришь так очень аккуратно, ты поймешь, что есть еще больше, которые хочет. И как я вам говорил, что нужно читать все пророческие вещи, чтобы вы все поняли. И потом Петр приходит к своему выводу в 36 стихе. Therefore, let the whole house of Israel know beyond doubt that God has made him both Lord and Messiah, this Yeshua, whom you executed on a stake. Итак, твердо знай весь дом Израиля, что Бог соделал Господом и Христом сего Иисуса, которого вы распяли. Okay, so Peter is at this point has become a very good preacher. He brings all of his things together and makes a conclusion at the end. Петр был хорошим проповедником, рассказал все и теперь принес к одному выводу. Saying, no и он примерно говорит, что нет никаких сомнений по поводу этих фактов, что Отец Господь сделал Иешуа Мессией и Господом. He emphasized also that he is Israel's Messiah. И он также говорит, что это он является мессией для Израиля. By telling them you crucified. Говоря, что вы его распяли. This at this point emphasizes the Jewish guilt. Это тут говорит, что. Crucifixion. Again. This emphasizes the Jewish guilt in the crucifixion. Тут он говорит о вине Израиля в том, что они его тогда распяли. Elsewhere he will emphasize the Gentile guilt. А потом он начнет говорить, что виноваты тоже и не евреи, язычники. Но в этот момент он только говорит к евреям, поэтому он говорит к евреям. И он говорит вещи, которые должно волновать их. Но также говорит, что распятие это было исполнение пророческих вещей, которые было сказано. И воскрешение доказывает две вещи. Первое. Обещание, которое было дано Отца, которое был Рух ха-кодеш, то бишь Дух Святого. И второе, то, что Иешуа и Господь и Мессия.